Вы же знаете, я рассказывала, что меня замучили симптомы сильного продуктивного кашля, который длится уже третью неделю. Я подозревала, что это может быть бактериальная инфекция, которая у меня была раньше. В те года я лечилась антибиотиками. Ну, я стала его упрашивать досконально посмотреть меня, понять, точно ли мне нужны антибиотики или нет. И вы знаете, что он ответил? Нет, я придумала, это вирусная фигня. Антибиотики здесь бессильны. У меня просто аллергический ринит. И оказывается, мой изнуряющий кашель лечится всего лишь приемом местного антибиотика в нос, типа полидекса, или различными промываниями, типа долфином или аквамарисами, аквалорами, все, что хотите. И ведь психосоматика сработала, представляете? То есть я пришла домой, у меня был старый флакон полидекса, я его брызнула, промыла нос аквамарисом плюс. Кстати, очень прикольная штука, у кого аллергии просто на морскую воду,